Короче, надеюсь, вы меня слушаете. Привет всем, с вами Вика Плотникова. И сегодня я снимаю челлендж на балконе, как вы видите. Он у меня, конечно, не шикарен. Тут, кстати, логово моей кошки. Короче, сегодня я приму челлендж. И вы, наверное, думаете, что это у меня с чашка? С чем? Та да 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 Я приняла челлендж от своего мими-мишки это если что игрушка и наверное считайте мне без ладно короче я съем три кружка лимона так как я его люблю я это сделаю быстро Уверен. так как я сейчас тренировалась на одном лимончике это пипец я его буду целый час есть ладно раз два три начали Даже если я его люблю. Не буду. Ладно. Открываю вызов. Я его сделаю. еще ну, солнце светит, вам мешает, наверное. Давайте я переставлю камеру. Вот теперь вам точно видно, как я это делаю. Вы сейчас наслаждайтесь. А. Начнем с то есть продолжим. Мне уже пофиг. Мне уже пофиг, чтобы мне подмыкнуть. Вот, заметно... Запинаться. Запинаться начало уже. Давайте продолжим. Редактор Я теперь никогда не буду любить лимон. Я его теперь видеть не смогу. Ладно. Еще пос... Вот последний лимон, и я... И я выполнила челлендж а... А... Я не смогу его выполнить, наверное. Ужасен. Ладно, раз, два, три. Сок остался. Я его очень. Вот сок от лимона я люблю. Обожаю, я его не могу отпустить. Не могу не выпить сок. Лимонный сок. Он не только полезен, он еще и вкусный. Всем пока надеюсь вам было интересно подписывайтесь на мой канал ставьте лайки и всем пока с вами была вика плотникова пока пока